Привет, дорогие подруги! Перед началом ролика сделаем легкое отступление. Все вы наверняка знаете то, что сейчас в последнее время с YouTube идут очень большие проблемы. Ролики порой смотреть невозможно или вообще не получается их посмотреть. Поэтому, чтобы у вас не было проблем с просмотром нашего контента, мы разместились на площадках Рутюба и Дзена. Там вы спокойно можете посмотреть наши видеоролики, сравнения, обзоры и так далее. Ссылка будет в описании к видео. И вот тут будет QR-код для перехода на площадке. Далее переходим к обзору. Сегодня у нас на обзоре две двухкомпонентные акустики в размере 16 см от бренда Kix и VIBE. Начнем, пожалуй, с Kix. Топовая модель Sound Civilization QD6.2. И что у нас здесь с вами есть? Красивый, потрясающий мидбасовый динамик с очень приятным ферритовым магнитом, отполированным до блеска, таким слегка латунным оттенком, даже близким к золоту. Алюминиевая литая корзина. Диффузор выполнен из стекловолокна и бутил-каучуковый подвес. В комплекте идет твиттер в алюминиевом корпусе 25 мм, шелковый, сердцевина неодимовая. Кроссовер в комплекте не идет, потому что Kix считает, что данная модель должна подключаться профессионалами в узкие студии и исключительно по канально. В комплекте идет сетка не дурна собой и гарантийный талон. Паспортные данные данных динамиков: номинальная мощность 70 Вт, пиковая мощность 150 Вт, частотный диапазон от 55 до 20 кГц, чувствительность 90 дБ, импеданс 4 Ома. Далее переходим к VIBE. Модель BLACKAIR6C-V0. Что у нас здесь есть? Динамик идет достаточно увесистый, тоже на литой корзине из алюминия, только более такой острый, серьезный, грозный и так далее и тому подобное. Большой ферритовый магнит с резиновой защитой. Обычных традиционных глем здесь нету, тут зажимные винтовые терминалы. Сам по себе динамик выглядит очень прикольно, то есть у него и шайба центрующая красная, то есть сам по себе он пытается о себе говорить, что он выглядит прям вот дорого, богато, что он звучит так тоже. Диффузор выполнен по сэндвичной технологии, в основе бумага, сверху полимер и бутил-каучуковый подвес. В комплекте идет вот такой вот кроссовер, спрятанный оргстеклом. Внутри у нас есть джампер красный, который переключает нулевое положение чувствительности твиттера, либо минус 3 дБ на твиттер. Сам твиттер. С виду может показаться, что он в корпусе алюминия, а нет. У него снаружи идет только чашечка, вот эта вот симпотно-алюминиевая. Сам корпус у него идет пластиковый. Мембрана шелковая, 28 мм. Сердцевина неодимовая. Сетка не дурна собой и гарантийный талон с мануалом, инструкцией, со всеми прочими надписями. Паспортные данные данных динамиков: номинальная мощность 140 Вт, пиковая мощность 420 Вт, частотный диапазон от 54 до 25 кГц, импеданс 4 Ома, чувствительность 91 дБ. На этом у нас все. Отправляем их на разбинку и будем слушать. Так, если вы готовы, то мы можем приступить к прослушиванию. Сверху расположили Kix чуть ниже VIBE. Все это играет через Alpine TE92BT, усиливает пятиканальный EOS AE4 100.1. Запись ведется на Zoom H4n Pro. Не забывайте про свои наушнички. Поехали.
Who's this chick walling down the street, looking so fine and smelling so reet? Who's this kitten? I wanna know. Look like old Sweetie O. There's a man going round taking names, and he decides who to free and who to blame. Everybody won't be treated all the same. There'll be a golden ladder reaching down when the man comes around.
push you until you're gonna get it. I'm gonna push you. Gonna push you.
Привет, друзья! Итак, KIX-SC-QD6.2 и VIBE BLACKAIR6C-V0. KIX. Ну что, достаточно симпатично звучит моделька. Сбалансировано, слаженно, бодро, мелодично и динамично. Не без мелких вот недочетов в верхнем регистре, но в целом очень неплохо. VIBE. Чуть больше эмоций из-за небольшого акцента на стыке ВСЧ-ВЧ, но динамично, плотно, детально, членораздельно и красиво получается. В целом вот разница между модельками вкусовая. К частотке. KIX-бас плотный, раскатистый и гладкий, слегка нетороплив, но везде поспевает, не гудит и не лезет на середину. Красиво вот наполняет СЧ теплой такой бархатистой субстанцией, 4,5 балла. СЧ. Середина гладкая, чистая, без резких пиков и провалов. Подача ровная, богатая и мелодичная. Вот воображаемые аудиообразы передаются живо и объемно. Приятная такая комфортная манера звукоизвлечения. 4,5 балла. ВЧ. Четкие, слегка застенчивые, простенькие, но вот без каких-то паразитных призвуков, так что 4 балла. VIBE. Бас. Плотный, с точным ударом и четким хлопком, хлесткий, с хорошим контролем. Собранный, динамичный и достаточно быстрый. 4,5 балла. СЧ. Серединка хорошо читаемая, с четким разделением инструментов и умеренно широкой стереопанорамой. Все симпатично, но вот на мой взгляд картину немного портит небольшой пик в области стыка ВСЧ-ВЧ. С одной стороны, это добавляет экспрессии и характера звучанию, с другой делает его немного вот таким утомительным, так что 4 балла. ВЧ. Четкие, с небольшой искрой и последующим спадом. Точные, но вот достаточно они грубые, шершавые какие-то. 4 с минусом. Итого, KIX получает 13 баллов и VIBE зарабатывает 12,5 баллов. Ну что, дружаты и подружаты, достаточно неплохое прослушивание и сравнение у нас с вами получилось, и из этого можно сделать такой вывод. Sound Civilization QD 6.2 звучат достаточно неплохо, ровно, приятно. Очень приятный бас касательно вайба. Динамики звучат достаточно громко и немножко вычурно. В каких-то моментах им это плюсы не дает. Вот. Что из них лучше, в любом случае будете решать вы. Я для себя не определил фаворита. Вот. Рекомендованная розничная цена на момент записи видео KIX Sound Civilization QD 6.2 16 170 рублей. VIBE BLACKAIR6C-V0 16 990 рублей. Пишите в комментариях, с кем бы вы хотели сравнить эту акустику. Подписывайтесь, ставьте лайки. До новых встреч. Всем пока.